Маршал Душев, здравствуйте. В прямом эфире программа «Новости», в студии Зураб Центроев. Громкое разоблачение. Жители Алироя помогали бандитам. Рамзан Кадыров призвал их к совести. Турция готова вкладывать в Чечню. Сегодня у нас была очень плодотворная встреча. Гости из Стамбула проявили интерес к инвестпроектам. Время свершений. Мною принято решение предложить вашу кандидатуру в качестве кандидата на должность президента Чеченской Республики. Как изменилась республика за 6 лет руководства Кадырова? Богатый ассортимент халяльной продукции. Птицефабрика во Втурах открыла собственный магазин. Пятница. Мусульмане всего мира устремляются в этот день в мечети в надежде на милость и прощение Аллаха. Джума намаз символизирует единство всей исламской уммы. С посещения Дома Всевышнего начал свой день и глава Чечни. В мечети имени Хамзата, дяди пророка, да благословит его Аллах и приветствует, на Рузб вместе с Рамзаном Кадыровым пришли его ближайшие соратники. Богослов Аслан Абдуллаев прочитал проповедь собравшимся о вреде алкоголя и психотропных веществ, которые влияют не только на физическое, но и духовное состояние. И привел строки из Священного Писания, где говорится о наказании, уготованном для тех, кто намеренно причиняет зло здоровью человека. وناشدكم بالله تعالى الدوي بين يلشن عليه الصلاة والسلام شادالس دوي بوشيك دالس دوي بأرسدي خردو شاشيك نجع سان شو تعني شا ظلم دينيا شو تعني شا نوقلو ينع تغن حلقتي حق شيك حاولي الأشياء يلشن عليه الصلاة والسلام قيقي شا يلشن أصحاب شيوكر حلقتنا عكاشا حلقتنا يلتو هيدا يلش تغن سن عجو دوي تسبينا غطر ولوش مواتشا يهم قش دو قردولوش مواتشا دلع أعدالس دوي بأرشا حلقتيهم تغن صعدينا حيوز غازوتي ورشا شي أمكل وحأمكل حقي لر شي أمكل حأمكل حقي لر يحقي لشا عاس تيخير شي انسخا شي انتو غليرين يرعي عاس يشي أمكل انتو غليرين يرعي عاس يرشنا عليه الصلاة والسلام يالله شادالس لرلوحون يا عكاشا يالله شادالس لرلوحون حون عاس توخرق يالله يرشنا يعاس هاي ايدن يلشنو عليه الصلاة والسلام يعاس ينتوى الش عكاش وتساتو احنا يشلنا عكاشس دلع أصدي سرع وين لقو كودو تير سواد انتو احنا الغج يلشنو عليه الصلاة والسلام عكاش انسخو اشتو احنا الآس إدو تير دقو دق يا دنيا رزق ده قرحم استقو أدمي كوحت بغوشول هم نشيو يحكين يا ماشي انشاخ خاحكين يناخن تعنوقلو ين يتسار ديش دو ظلم دوتي دقو ديك خات بوشورسو دلا حيقل دوستقو هو اير دوتي هون الجه دير اير دوتسو كوارت بخوشول هم نشيو احكر دقو دو ظلم مدو هون اج دوزل شبوخ بوتسو دوزل نوقلو يتسو دوزل شهلك بوتسو ادم هلك دوتسو ادم حير دوتسو. После завершения проповеди прозвучал икама, второй призыв на молитву, после чего собравшиеся выстроились в ровные ряды и совершили рузба-намаз. Аллаху акбар. Сами'а Аллаху лиман хамида. Аллаху акбар. После завершения молитвы верующие произносят слова тасбиха и совершают обряд вирд. В Алирое разоблачена группа людей, помогавшая бандитам. Сегодня с ними встретился Рамзан Кадыров. Глава республики выразил недоумение, как в селе, которое в самое тяжелое время поддержал первый президент Ахмад Кадыров, могли появиться предатели. Глава задает вопрос, почему родители пособников НВФ не знают, чем занимаются их дети, с кем они общаются. У каждого родственника глава спрашивал лично, как могли такое допустить. Уже давно закончились боевые действия, жители привыкли к спокойствию и тишине, но остались некоторые люди, которые пытаются всячески дестабилизировать обстановку. Те, кто мешает сегодня мирному процессу, будут отвечать перед народом. Рамзан Кадыров отметил, больше всего поражает лицемерие и двуличие таких людей. Они без угрызения совести подставляют и предают родственников, соседей и даже друзей.
صبش بال حنج بغان وشتون بال سانت أخي تدول خويدون كل كورتا بوش قام بالبلبلناخ متسلوي ده والدون إذن لهي أدوش خلوي فوق للدون للي تكلوي دون شيورتنا شي ماركنا دينا دولا والدون حدولنش وي ميوش متي دان شنو متى دينتي زكوانتي غلقتي نجعسن شو نيز دلا تخشون ياخذ تطلع نيت بوتقع أكتو بوشم دان يا ما يوجد دوت هاي اللي شو دان دان ودان داوش بالدان ديل نيت دان هرش خوش تقول ني هو ديل ده شو ده دان خوش تقول بيتش خزيتش خوش تقول بيتش دان خزيتش دان إيمن زداش خوش تقول بيوش دان أربل دان أخ ريل سناح بورستس هو حلبول كان خلك وان خلي عام إديك ده استون هو ده شيء على أول تجاه بيش بالنخ ميل دوك حيز بيتن حنش عبولتناخ على لا تشوح عتق سويش دونه هو دي شيء دون سودي نيكن بوسا كمان دوشي زام كمان دوشي ول تنز دون دونش ديش سوبر دي دون اش ملجو بانديت خلشي دون ستاليس ريجيميات ما عايز بناح بوش دون تاس دونش عمل عاش شا ليوش وشنا شا روز كعوشنا دون داغاز اول دون سلمان ابو يوس تربل العيال سيرتا دون اسيان دور دون شو على شو دكوا دون تعبوا دون إيمن جوت سعيد يتغيرش دكوا أحيوكش يجوت شو بحكن شيء يجوت حيزاج بودا بوتش دون دائما دون يجوت حيزات يجعوا تمشي تعوروا شو دون يجوت حيزين وعاف عين بص هم ديش دون ها هي تقوان ده سؤال وبيت دعوة الناس دون هو حلب ولا شو أمير دون يوصل يا شو بحكنا على الأردن ما يلعبوش دون الدش يحيوش كأنت دون بيأبين دبنا يودون على الجرم دون خوش وطش بحكي بسنة دون بريت كدون إيش بيأبين دون على دون سان ده بعض عندهم دوار دبوش دون وصل دست خبردش نخ كربور دست دون يوصل تديل غير تسيخيل شاد أوه يوخلش حابين تاك بدل دون عادي مو خلا مش خلا دون مصر ما بلغ دون خش دست دون وين سي دون شورت دون أصدقائي دوش دون أعمل عش دحر دون نمان يورتيو هين سي على عشان أصله سزداتين ساعة يورتيات شيء أصله سزداتين على لا دون شورتر دون ministers bu, deputați bu, mosu aoyu, Yahyosh Dwinaldosh hodnir aduk da'aloch, dokunach bu, de lach shebeers dan, as sun ohulilas het zag bosoltek, is galatek bu. Shun chuach ta khamtaltse yash, shun she degertse ga uitse, ite hum lilosh, ush selyalla. Специальный репортаж о встрече главы республики с пособниками бандитов смотрите в конце нашего выпуска. Продолжаем. Около 60 вопросов по трудоустройству рассмотрел глава республики. Рамзан Кадыров встретился с молодежью. Ни одна просьба, обращенная к главе, не осталась без внимания. Кадыров похвалил собравшихся за желание и стремление участвовать в жизни республики и добавил при этом, что специалисты нужны в каждой сфере. Подробнее Алхазур Керимов. Глава республики был приятно удивлен количеством активных молодых людей, которые не желают сидеть дома, а хотят работать по своей специальности. Все их пожелания были предварительно на прошлой неделе рассмотрены на социальном сайте Instagram. По его словам, отбор кандидатов на вакансии будет идти по опыту, образованию и способностям каждого претендента. Обязательно дона. Шавик гидон, бадич министр савало. Шавик гидон. Глава район савало, да, стон. Стандут. Хажа шавик гидон. Хрис был мелочин дона.
Dikmet مثلا دان خود شد دل دانه حوزه عايزن ويدان شون لاش ديك تخيدورسل او دان is ook ديردو ميلشو بلا متمل ملش Vakantie, joh. بلا متراش دان اوتو vakantie dan mintro daar dat skeer bal bierschot steken dan dan uitlesen dan en biersch nog hebben gelezen dan zwart dan hier gooi biersch ministerie dan abra zo aan zwart hier gooi biersch bo dan daar Pauline zdravogranenie zwart dan hier gooi biersch as we most hour dan وين بلا متك شو بو ولا ناخلشان. Глава республики признается, что сам лично принимал участие в переписке молодых людей на сайте. И, к сожалению, много ребят сидят в социальной сети круглыми сутками, не отслеживая теленовости и не видя происходящее вокруг. Именно поэтому Рамзан Кадыров решил из виртуальной жизни привлечь молодежь к реальной, чтобы они не тратили свое бесценное время на бессмысленные словесные споры. Toen de daan maximale daan zijn daan na wasal daan is ook daan حاجة ورد سؤال daan إبليزنيو خزنين هج أو بليزنيو شو نسون شو دقيقة خير دو يشوف بعض هذا إبليزنيو ده دان toen de daan هو وده ديز دان يشوف بولش نا سامسا وصل من الليل دان عارف شو أشي دان سون علم تسوي علم ده سو إس أصل سن زين دان يشوف إنه تعم أول وين دان قي أول يخي سونا شينا سون مثلا ده دان هنت كذا عصين هو أتعشوا على كذا عصين مين دان يعرف قبل تغيير مو ده لا ما يجي يعشان كذا استان سو كذا عصين طحين جالس طوان بيشدود مش عاو حين جاي إنترنت شو عاو حسك دان وجي عجي وش هو شلون خير كان دان ليلة رشيد نشوف كذا عصين طحين مش عطي عاش تدخل تدور دو تحضور مش أور عاو هذا كذا شو عم يلو كمين تعرف شو شو هذا ميل شو دان أسبوع ساعات أسويست صار عاد أسوي سيد سوق إيش ما ليش كذا زمني أتشاهد سه والشد صد دان استنيز على سوق حتى ندور دلهم سوق جواب دل تمك دان إلى رمضان كدير الوقت اسمه دان سوق حتى ما ليه دان سوق حتى عطيش سوق جواب تدلش مو سوق زمني هذا أتشاهد وبتاعد السوق تصير ثاني كومنتاتي سوت كايش كومنتاري سوني Рамзан Кадыров подчеркивает, что ребята могут общаться в сети и оставлять комментарии на различные темы о жизни, политике, работе. Но при этом ни в коем случае нельзя оскорблять достоинство и честь друг друга. В ходе беседы присутствующие интересуются у главы личностью сидящего рядом с Рамзаном Кадыровым молодого парня. Я тоже написал Рамзану Ахматовичу в Инстаграме. Написал свой номер, мне набрал Рамзан Ахматович, сказал, что ждет меня. Я сегодня прилетел, так как я являюсь Рамзан Ахматович моим кумиром. Я во всем хочу быть похожим на него, во всяком случае постараться. Вот, Рамзан Ахматович разрешил побыть с ним целый день, целый рабочий день, чтобы посмотреть, как проводится день такого человека, как Рамзан Ахматович. Потому что очень многого добился в своей жизни и сделал для своего народа. Он сам родом из Дагестана, живет в Москве, родился в Москве, живет туда. И сегодня прилетел к нам в гости, и мы с ним будем сейчас работать вместе. Поэтому я его посадил со мной рядом. Да. Девушки и парни высказывают главе республики свои пожелания по поводу трудоустройства. Выпускники вузов по специальности, уволенные по сокращению, желают найти новое место работы в сфере, где уже есть опыт. Глава республики на месте звонит руководителям соответствующих ведомств. شو شو سيسي ها وي أدون سشيع يقولون خان تعنا ويش يبرزواني وكان دون ويش يبرزواني يزدان إشي دون سيد دون حاجة عادي دون زرست هو تاع على وتوريا يدا بس ديش وجد هوتي مغري ديك ديش دون В зале также есть и те, кто благодарит за уже оказанную помощь. صحاح خنتي أنير تحديد دالي تخوش إن شاء الله بكرة رشيت دينا دو بلغ متك خير شحنة بوخلور بأرشاد ديك تعني استيل لختها ديك ريل ريز خير بالله أخواتو يوم ده المولى ده
Прежде всего, обратившиеся должны будут пройти собеседование. Желание трудоустроиться – не факт наличия необходимых навыков и знаний. Экономические, финансовые кредиты. А где же я, бады Канада? Ну, если у вас есть повод дитсдела, мы до 2009 я кануэлэрс. Практика, вамби. Ислам, что экономически направленный специалист визом, да? Мэри чаю считает заполнил, а комитет цигола цига считает чего. Приехали на встречу с Рамзаном Кадыровым молодые люди не только из районов Чеченской Республики, но и из Ингушетии и других субъектов России, желающие вернуться на родину. Глава региона отмечает, что без внимания не останется никто, в частности, талантливые, образованные и квалифицированные. Алхазур Керимов, Адлан Дудаев, Муслим Пицаев. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. В республике продолжаются рейды, направленные на снижение количества дорожно-транспортных происшествий. Напомню, профилактические мероприятия на дорогах проводятся по поручению главы республики, а вызваны они увеличением числа аварий. Как охраняется дорожная безопасность, смотрела Зайнап Умалатова. Личный состав специального батальона дорожно-патрульной службы УГИБДД заступает на очередное утреннее дежурство. По поручению главы республики на территории региона проводятся профилактические мероприятия по безопасности дорожного движения, которые направлены на снижение числа ДТП. 617, прими право, останови машину. Проверки проходят по 3 направлениям: превышение скорости, выезд на встречную полосу, управление транспортом в нетрезвом состоянии. Среди нарушителей не только водители легковых авто, но и тяжелого транспорта, что еще вдвое превышает опасность возникновения аварий на дорогах. Скорость разрешения движения до 60 км в час. Чтобы руководить мероприятиями, создан оперативный штаб, который возглавляет первый заместитель министра внутренних дел Абти Алаудинов. Во время проверки задержано более 40 человек. Транспорт доставили на штрафплощадку ГИБДД, а водителям разъяснили, чем чревато такое поведение. شابرجي ده عايش شو غينرو تعلق تاع وقل ولا وات قن ولا وات كي باش نقول ليش تشتات هون ليش نو ماشي تشخ كا خوك ليش نو ويش هلا رول ويش ولا عقل رول ويش ده ولا اخي عشلتي اجا هيز عايز ملش ولا لا ولا ار ولا واسر اعلانات هارين شيء غير ماشي شويه شو دعايه اللي شو عدو يتدشن فورك شو دعوازنا وش الهورج شو كيش ده مش شو عايزين شو كيش شو حقيقه يغنك صندوق واتش شو Нарушитель должен знать, что его поведение на дороге не останется незамеченным, поскольку сотрудники госавтоинспекции активно используют методы скрытого контроля за движением. Ну а рейды продолжаются. Зайнап Умалатова, Ибрагим Налаев. Новости. Сотрудниками Управления службы безопасности МВД по Чеченской Республике спецбатальона особого назначения «Грозный» совместно с инспекторами ДПС проводится работа на дорогах республики. Особое внимание уделяется оживленным магистралям Грозного и в приграничных районах республики. Главная задача – выявление нарушения правил дорожного движения, а также неправомерное ношение оружия. Данное мероприятие проводится с целью выявления нарушений правил дорожного движения сотрудниками правоохранительных органов и выявления иных нарушений. Выявленные нарушения будут докладываться рапортом министру. И в продолжении темы. В центре Аргуна произошло дорожно-транспортное происшествие, жертвой которого стал ребенок. Правоохранители и автоинспекторы выясняют все детали аварии. Уже известно, что водитель превысил скорость, допустимую в черте города. Подробности. Предварительным расследованием также установлено, что в машине виновника ДТП сломан спидометр, что является грубейшим нарушением правил дорожного движения. Зура Саламова, Заур Магомадов. Новости. О ходе расследования этого инцидента говорили в Грозном на совещании главы республики с руководителями элитных подразделений МВД. Напомню, в регионе создан специальный штаб по профилактике ДТП. На встрече обсудили вопрос противодействия терроризму и экстремизму. Обо всем по порядку. Мадина Якубова. Встречу с командирами элитных подразделений МВД Рамзан Кадыров начал со статистики дорожно-транспортных происшествий. За последние дни в авариях нет погибших. Среди нарушителей в основном только нетрезвые водители. Профилактикой ДТП в республике занимается специально созданный штаб. В него вошли автоинспекторы и сотрудники силовых структур. За 10 дней 50 водителей ночью. 50 водителей.
برآمد 50 terrorist ولسان زر المخي 50 terrorist ويا وهي يعذر اللي يشود وحنجا كاش terrorist على لبوش التروريست لو تعشق ولا بيأخذ مسبقي هذا اسم دكاتش بيقرأ هذا صان ولا داو شالين أحبه يسودان نحالا إشكي ورزق صوبر خيرا هوش مو بمصو يورتا ويشتي ستو صورك سم بستو دون دبل نتواتين دون ويستويتين دون كي دبلنيتين دون 200-300 так дополнительно дон хеч дон структурка дон гибо дон выделитвин وبوخ بيتش ودين عبو صوبع تأكد دون كليش دون понижению да сказать да снижению мела айвич дон снижению да айвич дон حلقي صوبر еще. Еще один вопрос повестки – борьба с терроризмом. Глава республики отмечает, что операция по ликвидации бандитских группировок практически завершена. Полностью уничтожены банды Гакаевых и Авторханова. Рамзан Кадыров с уверенностью отмечает, вопрос безопасности решен, и в этом заслуга слаженной работы правоохранительных структур республики. Jo, bostan iza konkretno komandir šeš bok min det sig apateri shoch sama doch ve chekla kida ondash mel khouch met tayra wen mel jo on iza stupne met abada shton ve verston del dan niet iets gekhaus er jo shton ze meidele chi shton kadi hauser baan dus im staade ma doch ja da ja gedaston dan sonder dan hinzi dan we hoe ma gedaan jullie gedaston ما يقولين دون يعني دون يتويجين لا وصل خبري دون دين كذي سكيدي كذا سكيدي دون إنها هم دون تعميم يحكي لما ديوريت كذا وين يتملوا يوجيه إذا دون سير كذا وعش كذا دون جزء كذا برودكت كذا شو بقول ديرين هم كذا صح حبي بيش بوق جزء كذا برودكت تاجستاني بوق هذا برودكت حكوا عش ميت هون لسه باور كذا يتملوا يأتي باور لسه كذا باور دون كذا إنها يوجي كذا كذا الماكسيمال نسيت أبواب من ده На каждом из сотрудников лежит ответственность за ситуацию на дорогах, будь то командир или рядовой, на службе или дома, он должен быть на страже правопорядка, отмечает Рамзан Кадыров. وحالات تجد عقوق اذا مش هنحبش طبعا سيا ريسبوبليكا طبعا ويش نشانس كده رد بدي كده ده هو ريت انا عارف طبعا ايه قبلنا اصلا ابوي هذا بقى بوست اوت بقى هو ده دي جو طبعا سو تعامل على بقى هو اللي خاطي دي كل شيء وين سوي مو هو دينا عبوسا ناب كان بلا خلي فوق ده شي قاملر دي شي موقتر بيش ناب بيش وي دون نقلر بيش خديش شو ناب بيش وجه داوجن وجهنا سونزا دمو برخ دمو وجو سامن داوجوس شون هي ايرواج اذا سيقول تنزع على تنقيال تنقوش على حوالي البوش سونزا ايرواج نص غال خوسه قاسس داوجنا بس بعدك سنو عمل دي بس كده هدي وجدي وهذا خلى وجه البوش كده صار يهور يشتغل ولا صار وين بيزنس نخليه ساعة ودان любой нас ودان بيزنس ساعة خليه هسه كده صار. Участвуя в разбирательствах по факту ДТП, и алимы, и инспекторы должны опираться на законы, говорит глава региона, и никаких снисхождений быть не может. Пример Рамзан Кадыров приводит случай в Аргоне, когда из-за превышения скорости водитель насмерть сбил ребенка. Ночью чего алкоголизм. Вообще да он соб наркоманы خليش ясно. الآن ضروري ناخذ вообще да он خوش بيش بس. تونده ويب حيرم بيش ويب ويب دقيقة دان هو ليش كمية داشون هنيز وجه دان يبيردين دان بيخ بو بوشين سكورس يبوخ شو ولا لا جالس ده مولو ساق دان إدان قرب ملواز عوديت دان يوال مقدس يسي ونروش لبرايل دروش ندري إيه دان تعلل تعمل ما نوال مقدس هون داشي تو أمشنا نبينو داستان عدلو أحق سكورت حق سور كل عصو على أحبير دي تنبوه قال لي أختنبوه كعبجن دي تنبوه عدم دي تنبوه بوه إتسكا ستور أتسم بيخ مو باتي وما يشلن أبيس غير دان دال على دال إديك يبوه وكذا صان أول هم ضعفوا يلا داستان
Что сажать, потом поймут, что Бог более. الشات يقول الحمد لله دون أولي دون الحمد لله حون ما تشغل بدون كده يقول لك دون وده إذا بعده هو يروح بوش نعم مرابط دون وديك بابا هون هذا دون عندنا أنا عاوز العيال جديا ده راح دون الذي يبوه برايل دون بيع الذي يبوه أزلهم ده يعبيه خم يدون دون تبغى تعمل كده بس نقدر ده مول دو ولا بوه بس وبرد صداع سوسر شت كده بس ده ثاني بتاعت أي يوم تقول لك وين ده أنا شاش ملص 209 tag أواني لو هذا عشان دوخ 209 tag ولا بورش بقاطعش طبعا 209 يشابك مالدوش دوخ كيك بس أول دون وين ليش نعم ده نعم ما بيبوخ على ولا ستو شيء زاد وصورك وبيزات هو نعم بعيز بينش نعم بينش دون كهو بوي دون عشان ده لا ما بيبوخ نعم دون Здесь же глава республики призвал правоохранительные структуры тесно работать с населением. Жители сами должны быть заинтересованы в предупреждении ДТП. Рамзан Кадыров предлагает следующий механизм взаимодействия. Если водитель нарушает, то номер так мало, то машина нарушение. Если такие случаи будут, они будут знать, что нельзя нарушать. هذا شيء مش شيء يعوج كده وعبروا لي أخيرا صار يشتركوا نومي دون داير دقيق وجراح شيء دقيق وش نومي اللي شو نروح شيء نجند دون يشتريخ ضروري وش ولا كفاية الأر ولا نومي على عارف متى أر على اسمه مش نومي خليه أشتون وين نخش مطو شو هتسوى المطو وردات الظلم سخري تكسس برضو خد ديل ده أهنية عدون عديل ده ديش ندق وأنا أصلق عدون وميل يالخر بوشتون سواء أنا نحو إنشولا دون تو مصر إنا برولينش بيلقلي بوشتون مصر متعبوشله وانش بوشة دون نشاني ميليش كا مسكة دون ده تعال هو رجع شيء إذا ديز إيش دون وإدوي В конце встречи глава республики подводит итоги борьбы с терроризмом. Такого вида тяжкие преступления давно не имели места в Чеченской республике, и все это результат деятельности чеченского МВД. نجو تب دان ما كنا بايع كان دان بس دابولا بود كوري اون شايف دان دو كوري اون شي وي تا وي بوس دان يسنش دان اش دان صح هذا يعني اش دان شي تر دان جزيره تر كان اش دان اش تاعنا داس كده هو اجي تاعنا داس بود شاش كيف ما قرات هم بيجلس كده هي لا بالناس بان باصح كي داخل دان هذا شيء بسم الله ندو تخلق دان بس دان ما روش كده دان شي تشرح عن جوعين دان بروسك تدور ما شي جروب تين دان كده شاهد عن ليوس يعني بس توعد سوى عن عمر روح خلصان كده ويدون شاهد عن دون توعد عن دون الله ده ويدون. Мадина Якубова, Рахим Гериханов при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости. Другим событием. Сегодня на встрече с депутатом Госдумы Шамсаилом Саралиевым глава республики интересовался судьбой чеченских детей, которые находятся в Литве. Напомню, в 2000 году руководители дома ребенка «Родная семья» вывезли своих воспитанников в Прибалтику. С тех пор о них мало что известно, рассказывает Рузана Веселаева. Заняться проблемой чеченских детей в Литве глава республики поручил 2 года назад, тогда еще министру по внешним связям, национальной политике, печати и информации Шамсаилу Саралиеву. Речь идет о воспитанниках Малика и Хадижат Гатаевых, руководителей детского дома «Родная семья». В связи с военными действиями они вывезли детей в эту страну, и по сегодняшний день их не могут вернуть на родину. Местные власти скрывают местонахождение детей, а Малик и Хадижат сбежали в Финляндию от уголовного преследования литовской стороны. Глава республики интересуется, есть ли какие-то успехи в этом деле. Можно сказать, Литва удерживает этих людей, детей там. Хуйца представитель, тица учится, я посол, я консул, я делегация, тица гачтанцер. И без объяснения. Министерство иностранных дел 6 нот протеста направило. Что тут делать, почему у нас не допускаете к детям? Но никакого ответа не последовало.
И в итоге при активном содействии Министерства иностранных дел России и Международного комитета Госдумы российская сторона обратилась в Совет Европы, и только после этого произошли определенные сдвиги в этом разбирательстве. Так литовские власти потребовали от нашей стороны представления документов, в том числе удостоверяющих условия будущего содержания детей в Чечне. В начале февраля министр иностранных дел России Лавров лично разговаривал со своим коллегой по этому вопросу. И впервые за 2,5 года Литва нам дала подтверждение, чтобы мы подготовили документы, и они готовы обсуждать этот вопрос. И как только предоставим мы весь пакет, они уже, возможно, нам вернут этих детей. Потому что никаких оснований их там удерживать, держать Литва не имеет права. Они нарушили все соглашения между Россией и Литвой. И на сегодняшний день вот есть надежда, они просят предоставить родителей. Мы нашли 2 матерей, остальных родителей мы не нашли, потому что в 2000 году была война, неизвестно где родители, но мы их тем не менее ищем. 2 матерей, мальчика старшего и девочки, она с Ингушетии, мы нашли. Они готовы и выехать. Даже ищи на антигерета, нам визе отказывали, чтобы они туда не приехали, не попали к детям. Чеченские дети не должны воспитываться вдалеке от родины, тем более без родителей, отметил глава республики. Руководство региона в состоянии позаботиться о своих жителях, и поэтому в ближайшее время вопрос должен быть закрыт. Из вопроса он мог дяхначек так тишту, Литва он yok почалхят он любой суд, любой метод обратиться на он без выйду. Це данное цикл на войне надарудуешь, когда вы приоритетируешь, что он так тирадик, без что он садин дочь, лактош, ждей и тишет, что он что он видишь, переодяду, когда он и без что он это так что он полный изилют, он когда мусульман, он лактош, без что он ничего я что мы занимаемся журналистом, без что он это воздаем вопрос дучу. Она интересна, до кого ты сам Бог, а вы думаете, что мы забыли про это, да, мы не забыли, да, что он это доведем до конца, да, сказать, он сидел дома, я говорю, он придется, что он так выше, дальше, да, Министерство Российской Федерации, вы благодарны письмо дали дом, когда он, значит, содействие, комитет, да, он, комитет тоже обратился дом, и Министерство, да, иностранных дел, да, цена, да, Барклов, что он, дайте вы ему письмо я В Литве газета «Горячий комментарий» осмелилась написать об этом и сразу лишилась политической рекламы. Один не назвавшийся политик из Народной партии Литвы назвал это дело политической игрой даже не своей страны, а Запада, говорит газета «Известия». Кстати, на встрече главы Шамсайлом Саралиевым была отмечена активная поддержка со стороны МИДа и российских СМИ в этом процессе. И тем и другим будет направлено благодарственное письмо главы Чеченской Республики. Рузана Веселаева, Магомед Езидов. При поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости. 1 марта, ровно 6 лет назад, президент России впервые предложил на пост президента Чечни кандидатуру Рамзана Кадырова. И чуть позже ее поддержал весь чеченский народ. С этого времени для региона началась новая эпоха. Совсем еще молодой президент за такой короткий срок сделал, казалось бы, невозможное. Ясмина Гацаева вспомнила, как все начиналось. Мною принято решение предложить вашу кандидатуру в качестве кандидата на должность президента Чеченской Республики. Принимая это решение, исходил из того, что вами многое сделано. Я постараюсь оправдать доверие. Очень рассчитываю на это. 1 марта 2007-го. Вечерний выпуск новостей сообщает, глава государства предложил кандидатуру Рамзана Кадырова на пост президента республики. Радости не было предела. Отмечали по-кавказски, народными гуляниями. Ликующего можно было встретить в каждом дворе и на каждой улице. В молодого лидера верили, народ возлагал на него большие надежды. Свою состоятельность как руководитель Рамзан Кадыров доказал еще будучи в должности председателя правительства. На второй же день чеченский парламент утвердил кандидатуру нового и самого молодого президента республики. Мы с председателем Совета Республики здесь подписали постановление, соответствующее о наделении Кадырова Рамзана Ахматовича полномочиями президента Чеченской Республики, и в вашем присутствии вручаем это постановление.
Вперед, Чечня, светло восстаешь. Твои сыны тебя нам сберегли. Великих гор война по древний край. Вперед, Чечня, живи и процветай. С этого дня, можно сказать, началась новая страница в истории чеченского народа и, конечно же, в жизни Рамзана Кадырова. Восстановление послевоенного региона многие считали безнадежной идеей. Груды руин и сплошные развалины. Но 30-летний президент выбирает свою тактику и довольно-таки смелую. Первая поставленная задача – за 3 месяца Грозный должен предстать без следов войны. Условие – выполнить огромный объем работ в кратчайшие сроки и не прекращать работу 24 часа в сутки. Проверка собственных сил молодого руководителя была пройдена на отлично. Масштабная акция затронула все уголки республики. Безопасность – одна из главных проблем поствоенного региона. Терроризм подавлен, но все же вылазки бандитов имеют место. Президент Чечни уверенно заявляет, порядок смогут навести только местные силовые структуры. И чеченская милиция уже через пару лет заявляет о себе как о дееспособной и решительной в борьбе с международным терроризмом. Всеми крупными спецоперациями руководит сам президент Кадыров. Люди уже не боятся выходить из дома ночью, привыкают к нормальной жизни. Спустя 2 года после назначения Рамзан Кадыров ставит финальную точку в вопросе безопасности. 16 апреля 2009 становится еще одним красным днем календаря для республики. Народ празднует отмену КТО. Строительство. Факты поражают. За 6 лет развалины сменились современными постройками. Пополнился жилой фонд, восстановлена социальная сфера. Строительный бум охватил всю республику. Сегодня регион может гордиться не только столицей, где находится высотный комплекс Грозный-Сити. Кстати, 40-этажный дом «Олимп» уступает по высоте лишь московским постройкам. Полностью поменяли свой облик города Гудермес, Аргун, Шали. Реконструкция дошла до каждого района, населенного пункта, улицы и переулка. Построены сотни медучреждений. С 2007 года в республике возведены более 100 и восстановлено около 300 школ. Начали функционировать мясомолочные комбинаты, консервные, цементные, кирпичные и другие заводы. Соответственно, снижается процент безработицы. На рынке появляется высококачественная продукция местного производства. Это была победа. Победа добра над злом, которая была достигнута благодаря огромному желанию руководителя региона сделать свой народ счастливым. Рамзан Кадыров не просто оправдал доверие народа. Президент Путин на многих площадках открыто заявлял, что горд за энергичного и амбициозного главу Чечни. Молодец, что это вы начали. Я помогал с финансированием, но реально впервые вот так чеченская власть работала эффективно. Деньги не украли, а вложили в республику. Что реально город красавец, мы все были. Уникальность политического курса Рамзана Кадырова в том, что возрождение коснулось всех сфер. Наряду со строительством огромная работа проводится в плане духовного развития. Консолидация общества стоит во главе политики Кадырова. В этом плане исторической стала реформа главы региона по примирению кровников. Тысячи людей, обремененных враждой, вздохнули спокойно. Параллельно решались межэтнические проблемы. На свою родину возвращены сотни людей русскоязычного населения. Кроме того, за 6 лет не осталось практически ни одного населенного пункта, где не построена мечеть. Для всех желающих изучать религию функционирует медресе. Более того, впервые в истории Чеченской Республики появились школы хафизов. Ну а самым ярким событием в жизни всех российских мусульман стала выставка реликвий пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Чечня, можно сказать, стала одним из ключевых центров ислама не только мусульман России, но и мира.
встреча президента страны с главой Чеченской Республики. Рамзан Кадыров докладывает ситуацию в регионе. Если 6 лет назад говорили о безопасности, теперь речь о текущих вопросах: повышение зарплат учителям, привлечение инвестиций, духовном составляющем. Чеченская Республика, по словам Владимира Путина, может служить примером для других субъектов. Как настроение в республике? Нормально. Настроение боевое. Работаем. Результаты какие будут? Как вы их сами оцениваете? Сегодняшний день в республике мы завершили федеральную программу развития, экономического развития Чеченской Республики на 2008-2012 годы. И по данным Минрегиона России признана самая эффективная программа. И у нас по всем показателям есть хорошие показатели. Хочу похвастаться. Мы помним, когда в 2004 году сказали, что Чеченская Республика как черная дыра. За короткий период, превратив регион в цветущий оазис, известный своей открытостью в общении и твердостью принимаемых решений, Рамзан Кадыров завоевал популярность далеко за пределами страны. Согласно многим агентствам, глава Чечни не сходит с первых позиций в рейтинге самых влиятельных политиков в России. Кадыров уже покорил многие вершины, теперь в их числе и самая высокая точка Чеченской Республики. Проект горнолыжного курорта «Ведучи» презентован грандиозным шоу. Мы, команда нашего первого президента, выполнил его завет. Дай Аллах, чтобы все мечты нашего первого президента сбылись. Ladies and gentlemen, let me say I'm very happy to welcome everybody here. The dream of the first president of Chechnya came true. Ясмина Гацаева, Муслим Хасиев. Новости. Сотни вопросов, связанных с периодом своего правления, глава Чечни получает ежедневно от интернет-пользователей. С момента регистрации в сети в службе Instagram у Рамзана Кадырова появились более 33 тысяч подписчиков. Пишут главе Чечни не только жители республики. В их числе был и выпускник Дагестанского госуниверситета Ахмед Эль-Мурзаев. Сегодня по приглашению Рамзана Кадырова он приехал в Грозный, но не один. Продолжение истории в материале Алевтины Банадековой. Виртуальная встреча перешла в реальную. Пару строк в мобильном приложении обмена фотографий Instagram. И вот глава республики лично общается с дагестанскими преподавателями. Ахмед Эль-Мурзаев накануне написал Рамзану Кадырову, что хочет приехать в гости. Мечты сбываются. Автор сообщения: 16 преподавателей Дагестанского госуниверситета сегодня собрались в правительстве Чеченской Республики. Сразу после приветствия Рамзан Кадыров отвечает на вопрос гостей: каково место демократии в регионе. Мы жестоко ведем политику в отношении терроризма, экстремизма, алкоголизма, наркомании. Вот это, почему так ведем это? Потому что мы хотим вырастить здоровое поколение. И самое главное в республике — это здоровый образ жизни. И что касается наших братских народов Дагестана, Ингушетии, Чеченской Республики, у нас почти одинаковые все обычаи, традиции. Там, у нас всегда мы находили покой, уют друг от друга. Рамзан Кадыров отметил заслуги нынешнего руководства Дагестана. Возвращаясь к теме Чечни, глава отмечает, что в период становления региона приходилось сталкиваться с немалыми проблемами и со стороны спецслужб. Нас обманывали всякие спецслужбы мирового сообщества и ассоциировали там ислам. И что касается там религиозного направления, у нас вообще не было даже ни слуха, ни духа. Там, знаешь, просто это шайтаны, которые там продали свою родину, идею, ислам, им помогали западные спецслужбы, финансировали их, и они вели свою там грязную политику. Да. Аллаху, у нас в республике, как никогда, консолидация общества, у нас совсем другие взгляды, общество смотрит по-другому на жизнь. У нас все заняты, учатся, трудятся, спортом занимают, создают рабочие места. Особое внимание Рамзан Кадыров уделяет образованию. Все остальные сферы также не остаются в стороне. Глава республики отмечает, что тщательно отбирает и только тогда назначает руководителей министерств и ведомств. Работа и достижения многих из них уже даже служат примером для остальных субъектов России. У нас пенсионный фонд несколько лет
на первом месте. И сейчас большинство показателей у нас на первом месте по России. Почта у нас на первом месте. Все показатели у нас самые лучшие. И бюджет у нас. Мы выиграли там, был какой-то конкурс, был там эффективное использование, прозрачность бюджета в России. Мы заняли первое место там. И мы получили там по 90 с чем-то миллионов. По признанию самого главы, высказывания нарушений прав в регионе вызывают недоумение. Руководство региона уделяет особое внимание жителям и каждый шаг предпринимает во благо народа. Я потерял все за порядок, мир и стабильность республики. Отца, братьев, самых одноклассников. Я 420 человек, которые со мной рядом был, похоронил, понимаешь. И как я могу продать, знаешь, идею своего отца, нашего первого президента. И как я буду смотреть в глаза тем ребятам, которые отдавали жизнь за целостность, за мир, за спокойствие. Здесь же Рамзан Кадыров еще раз представляет гостям Текрала Сиидова, который накануне прибыл в Грозный. Живет в Москве, и он написал мне в Инстаграм, что хочет провести со мной день. И он с вчерашнего вечера, с 21, да, он приехал ко мне, и с тех пор мы с ним. Расскажи, как нам удается? Все отлично. Рамзан Ахматович является моим кумиром. Пытаюсь быть во всем похожим на него. Конечно, далеко до Рамзана Ахматовича, но что-то можно перенять. Поэтому со вчерашнего дня очень много эмоций. С каждым часом все больше их. Только в положительную сторону, ни капли нет разочарования, наоборот, даже в чем-то, даже то, что я себе не мог представить, даже лучше, чем я себе представлял. Так. Он приехал, и мы с ним, он тоже энергичный парень, мы с ним часа 2 спали, да, спали, и до утра катались по городу, и показывали, и на каждом мероприятии бывает он со мной. И день заканчивается, я не хочу его отпустить дальше. Я с отцом разговариваю, я говорю, не бойся, но я отправлю домой, пока не хочу отправить. На встрече Рамзану Кадырову задают разные вопросы. Например, как главе удается успевать везде. Рамзан Кадыров отмечает, что в этом у него есть пример для подражания. Первый президент Ахмад Хаджи Кадыров и его верность и преданность своему народу. Я сам не замечал, что я много работаю, и что-то такое делаю сверхъестественное там. Мне нравится работать. Почему нравится? Потому что это, знаешь, правильное направление. Мой отец был алим, он закончил, у него получил исламское образование, но это исламское образование, туда входило все. Там он и журналистика, и медицина, все изучал он. Люди думают, если получил человек исламское образование, то это читал там. На самом деле, ребята, которые заканчивали, там, получали высшее образование, там, исламское, там, я с ними там очень много работаю, там, они знают все, что в мире, там, знаешь, даже вот, которые сейчас, которые говорят, профессора, там, они доктора, там, какие-то открытые, там, ученые, там, эти открытые, там, это все, это есть в Коране, там. Поэтому Ахмад Хаджи, будучи религиозным деятелем, истинно верующим, мусульманин, который знающий все каноны ислама, он заложил фундамент, он начал направление, то направление, которое нуждается наш народ. Это чтобы они были счастливы в этой жизни и получили в той жизни тоже благословение Всевышнего. Вот, поэтому он действительно болел за религию ислам, за свой народ, и он действительно погиб достойно. Я рад, я счастлив, что я его сын. Хотя он говорил нам, когда еще начинал, я знаю, какое там направление я выбираю. Я знаю, что я подставляю свою семью. Я знаю, в любое время меня может не стать. Но все равно, как мусульман, я не имею права не стать на защиту своего народа. Поэтому его слова, его заветы для меня остаются так, как жизненный путь. Поэтому я делаю все,
И для того, что я Рамзан это делал, я делал все, чтобы он гордился мной. После религии ислама, там, после Всевышнего, вот, чтобы мой отец гордился, и делаю все для того, чтобы его не подвести. И поэтому мне нравится каждый успех. Я мысленно докладываю своему отцу. И если что-то такое не получается, то бывает мне неудобно. И поэтому я больше, по-моему, работаю, потому что я сын Ахмад Хаджи. Если я не был его сыном, я тоже так хладно относился, и поэтому это мне помогает, думаю, больше в жизни и в работе, и в личной жизни. И я не могу подвести его. У нас Ахмад Хаджи с моим отцом были такие отношения, да, словами невозможно передать. Не как отец, сын, не как друг, там, не как брат, такие близкие, там, такие отношения были. Там. Все говорили, что у нас вот такие отношения. Хотя он ни разу меня не похвалил. В жизни вот лично мне не сказал, что ты это хорошо делал, наоборот, ругал всегда. Я никогда не одевался, как я хочу, я всегда одевался, как он хочет. Я никогда не кушал, как я хочу, всегда кушал, как он хочет. И мы понимали, он на меня смотрел, он глазами, мы с ним разговаривали, там, знаешь, вот. А моя мама, там, мой брат, Алгеште покойный, он говорит, вы друг друга понимаете, мы не понимаем вас. У Ахмад Хаджи есть и была хорошая команда. И люди, которые вокруг стали Ахмад Хаджи, они помогали мне вначале и сейчас помогают. И помогали, чтобы мы не остановились, и чтобы мы дальше продолжили. С помощью Всевышнего регион активно развивается. Гости отмечают, что они знают немало героических поступков Ахмада Хаджи Кадырова, и он, безусловно, заслуживает безграничного признания и уважения. Также на встрече обсудили тему футбольных клубов и недавнюю презентацию горнолыжного курорта Ведучи. Рамзан Кадыров делится собравшимися своими планами – сосредоточить в столице центры науки и образования, ведь будущее за ними. Я разрабатываю стратегию, новую стратегию. Я хочу, вот в мыслях у меня есть, сделать Чеченскую республику, там, центр, молодежный центр Кавказа. Я хочу создать все условия, чтобы сюда приезжали, разные, там, проводить разные конкурсы, спортивные состязания. И плюс еще, чтобы было где отдыхать, значит, не пить, не гулять, там, а чисто там, раньше интересно было, там, здоровый образ жизни. Сегодня нам всем вот надо вложить средства, вот если образование, мы поднимем уровень образования, мы вырастим образованных людей, то можно будет, знаешь, какое-то открытие сделать, там, знаешь, это есть вечные деньги, там, знаешь. Я хочу создать условия для ученых, знаешь, собрать самых сильных с России, да, или за пределы, там, знаешь, вот построить такое место, чтобы они всегда работали, там, знаешь, вот сделать хорошие зарплаты, там, знаешь, вот давайте работайте, привлекайте, это тоже одно направление, там, знаешь, вот. И плюс мы сейчас строим курорты, строим и санатории, и у нас есть, вы знаете, лечебные воды. В перспективе также новые промышленные объекты. Особое внимание глава уделяет АПК. Сельхозотрасль активно развивается. Давайте создавайте животноводство, развивайте, давайте огороды. Вот. Все, что вы будете выращивать, мы у вас будем забирать. Из всех ваших детей мы будем устраивать на работу. У вас дома в самом престижном месте будут работать ваши дети. Давайте сейчас мы будем оплачивать ваши, их учебу, мы будем их направлять в разные места. Мы тоже этим занимаемся. Есть много о чем нам говорить, там промышленности очень много интересных. Я говорю, мы вот большой акцент у нас будем делать на сельское хозяйство, развитие сельского хозяйства. Во все времена у нас и Дагестане, и Чеченском около 70% строились именно по линии АПК. Нуждающиеся не остаются без внимания руководства. Этому есть достаточно много примеров. Считаю себя истинным верующим. Я стараюсь соблюдать каноны ислама. И я хочу вам сказать, что Аллах скажет своему рабу: почему ты не приехал ко мне в гости? А раб скажет: как я к тебе в гости, как я приеду? Если ты навестил бы больного,
то это ты приехал ко мне в гости, там, так считается, там, знаешь, вот. И что касается, почему я помогаю, я в первую очередь вот эти слова больше там зажигает меня в этом направлении, о том, что помочь больному человеку, вот, это, я думаю, долг любого, даже не мусульманина, понимаешь, это долг человека. Мы сейчас недавно привезли специалистов из Турции, их председатель правительства очень много вложил средств именно в развитие здравоохранения за последние 10 лет, там, и поэтому у них есть опыт, они со всеми специалистами со всего мира работали, и сейчас я договариваюсь с ними, чтобы они приехали полностью, там, знаешь, вот, брали вот здесь родильное отделение, занимались, и полностью, когда наведут порядок, дальше переехали на другую там, больницу, там, и мы сейчас хотим современные клиники строить со всеми условиями, со всеми направлениями. К концу встречи гости поблагодарили главу региона, что он нашел для них время в своем насыщенном графике, и передали Рамзану Кадырову памятный подарок. Рамзан Ахмадович, этот орел мы видим вот в лице него, он очень на вас похож. Вы как орел сверху летите и смотрите на свой район, на свою республику. Вот от души. Мы рады, что вы нас так тепло приняли, за ваше гостеприимство. Мы хотим вам подарить книгу нашего классика Расула Гамзатова. Называется он «Берегите друзей». Я знаю, что это ваше самое главное кредо, что вы всегда относитесь с большой теплотой, уважением к своим друзьям. Это первый подарок вам. Эта встреча всего лишь начало долгого сотрудничества и дружбы. Рамзан Кадыров обещает построить кампус и приглашать дагестанских студентов. Начало длительному общению уже положено. Алевтина Банадыкова, Ильяс Якубов и Даут Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. Турция готова вкладывать в Чечню. Прибывшая накануне в республику делегация, в составе которой чиновники, депутаты и бизнесмены, проявили интерес к некоторым проектам. В частности, их заинтересовал вопрос инвестирования в сельское хозяйство и промышленность. Подробнее Магомед Езидов. Большая турецкая делегация, в составе которой и инвесторы, начала второй день пребывания в республике с почтения памяти первого президента. Они посетили могилу героя России Ахмата Хаджи Кадырова. И сразу после этого направились на встречу с чеченскими представителями экономической сферы. Среди турецких участников диалога депутаты и бизнесмены. Принимающая сторона предлагает гостям широкий выбор. В республике реализуется около 100 инвестпроектов. Как минимум к 2 направлениям гости уже проявили интерес. Турки готовы наладить в Чечне производство продукции сельского хозяйства и текстильной промышленности. Тем более, что на местном рынке и так в основном турецкие товары. Речь идет в первую очередь о производстве сельскохозяйственной продукции, где турецкая компания имеет определенные хорошие позиции в мире, производстве текстильной и пищевой промышленности, продукции текстильной и пищевой промышленности. Локализация этих производств на месте дает, безусловно, конкурентные преимущества перед другими производителями, которые экспортируют эту продукцию на наш внутренний рынок. И это предложение заинтересовало турецкую сторону. Особенно гости заинтересовались возможностью инвестирования сельского хозяйства, где больше 200 тысяч гектаров свободных пахотных земель. При этом впечатляющая арендная плата – всего $500 в среднем на 50 гектаров. И это за год. Не менее привлекательные и промышленные проекты. И в первую очередь развитие энергоресурсов. Спектр возможного сотрудничества с турецкими инвесторами здесь действительно широк. Это и гидроэлектростанции на реке Аргон, ветряные и солнечные установки, теплоэлектроцентрали. Наша делегация в составе бизнесменов и депутатов приехала для того, чтобы оценить ситуацию с инвестициями, инвестиционный климат, задать вопросы в области энергетики, возобновляемых источников энергии. И мы заинтересованы в этом сотрудничестве. Визит гостей именно в таком составе, депутаты, бизнесмены и представители мэрии ряда городов, говорит о предстоящем тесном сотрудничестве. Взаимообмен уже достигнут в области торговли и строительства, но есть и другие, не менее перспективные направления. В дальнейшем мы планируем привлекать и приглашать уже более бизнес-круги Турецкой Республики. Но это как бы у нас было началом.
Сегодня у нас была очень плодотворная встреча с турецкой делегацией. Они задавали вопросы, интересующие их по поводу инвестиционного климата республики. Делегатам предстоит еще ряд встреч. Они также будут ознакомлены с перспективными проектами, такими как развитие термальных источников, машиностроения и животноводства. Было отмечено, со вступлением России во Всемирную торговую организацию многие аспекты инвестиционного сотрудничества упростились. Магомед Изидов, Магомед Аздаев, Джамлен Хаджалиев. Новости. И ближе к вечеру турецкая делегация вновь встретилась в конференц-зале высотного комплекса «Грозный-Сити». Здесь уже гости поделились своими знаниями в изобретении нанотехнологий. В частности, они рассказали о последних изобретениях. Это травматическое оружие, которое локализует противника без тяжких последствий. Куртки-невидимки, беспилотные самолеты, телефоны, которых нельзя прослушивать, и даже самоочищающиеся ткани при солнечном излучении. Как отметили собравшиеся, мировые технологии меняются очень часто. Уследить за ними бывает крайне сложно. Но если Чеченская республика хочет развиваться в этом направлении, то нужно приложить все усилия. Со своей стороны турецкая делегация обещала оказать всяческую поддержку. Вам нужно хорошенько изучить те виды развития, которые осуществляются в мире другими странами, и научиться повторять их опыт. Целью наших конференций и тех знаний, которые мы передаем на этих конференциях, именно это. Я думаю, что наш визит, трехдневный визит в вашу республику будет очень полезным, так как в этой делегации есть и депутаты Государственной Думы Турции. В Грозном приступил к обязанностям новый префект Ленинского района Шамиль Ачаров был представлен в этой должности районному коллективу. Это самый большой участок города. Мэр столицы Ислам Кадыров поздравил руководителя и отметил, что первым делом необходимо наладить систему сбора платежей за коммунальные услуги. Во Втурах открылся магазин при местной птицефабрике. В нем представлен широкий ассортимент халяльной продукции. Товар для продажи изготавливает местный цех. В гости на предприятие наведались и местные власти. Слово нашему корреспонденту. Филе, крылышко, что? Там как грудинка, потрошки еще. Здесь представлена вся продукция. Ассортимент богатый, продукт халяльный, местный и всегда свежий, отмечает Лиза Берсанукаева. Магазин реализует оптом и в розницу товар, доставленный прямо из цеха. Торговая точка во Втурах открыта при птицефабрике «Северокавказская». Проверить, как идет производство, приехал и глава Шалинского района Турпал Али Ибрагимов. Турпал Али Ибрагимов проверил и работу цехов. Птицефабрику «Северокавказская» запустили полгода назад. За это время здесь уже произвели более 200 тонн мяса. Руководство предприятия отмечает, продукция конкурентоспособная и вскоре появится на всех прилавках республики. Предприятие у нас начинающее, поэтому входить на рынок очень тяжело. Рыночная экономика известна тем, что конкуренция очень серьезная. Наш покупатель привык завозить курицу из-за пределов. Это Дагестан, Осетия, Кабардино-Балкария, Ставропольский край. Сейчас наша задача приучить нашего покупателя к нашей местной продукции. Основное преимущество местной продукции – качество. Чтобы добиться его, птицу откармливают только лучшими кормами. Вкус оценили уже многие. Теперь клиенты этого магазина становятся постоянными. Привлекает и широкий ассортимент, и доступная цена. Уже после проверки работы птицефабрики глава Шалинского района Турпал Али Ибрагимов снова вернулся в магазин, чтобы купить мясо, вкусовые качества которого сможет оценить уже и во время ужина. Фатима Магомшарипова и Ваха Кантаев. Новости. И сейчас мы возвращаемся к ранее объявленному материалу. В Валерое разоблачена группа людей, помогавшая бандитам. Сегодня с ними встретился Рамзан Кадыров. Глава республики недоумевает, как в селе, которое в самое тяжелое время поддержал первый президент Ахмад Кадыров, могли появиться предатели. Вопросы возникли к родителям и родственникам пособников. Смотрите специальный репортаж Луизы Андиевой. А у меня на этом все. Спасибо, что были с нами. Олег Елш.